День вызывает меня на бой, и я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня войной. Если есть стадо, есть пастух. Если есть тело, должен быть дух. Если есть шаг, должен быть след. Если есть тьма, должен быть свет. Сможешь ли ты изменить этот мир? Сможешь ли ты принять как есть? Встать и выйти из ряда вон, или сесть электрический стул или трон. Снова за окнами белый день. День вызывает меня на бой, и я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня войной.